Решил я устранить скрип. Классика. Ну вот. Короче, нажимаешь сцепление. Ну, до этого было, я сейчас устранил уже. Вот так вот. Даже немножко нажимал момент. Там скрип был. И тормоза также. Сейчас отлично, почти. Значит, как я это сделал? Просто взял любое масло, ТАТ, не ТАТ. Ну, я взял ТАТ, трансмиссионник 17. Налил сюда. Вот. Вот получается. Сейчас снимаю на телефон, неудобно. Первый раз. Здесь лишь бы этот скрипа не было. А тут, когда я вот так вот шатал, дергал, она этот скрип появлялся. Сейчас нет. Ну, когда неприятно до конца эта машина катится. Такой скрип. Так. Вот тормоз. А скрипело это вот тут маленький шток получается. Вот, получается вот здесь. И тут маленький шток, который этот идет этому тормоз, свет, получается, он такой же длинный. Я его этот открутил, подрегулировал уже сразу. Так она нажимается и сразу регулируется. Вот она крутится вот так вот. Этот шток до конца тормоз нажал, промазал прям. Надо я туда зад вперед поиграть, чтобы масло доступно. И все, в принципе. В салоне тишина.